Марсель, 2019 год. На пляже толпа, крики, паника. Маленький ребенок тонет. Люди смотрят, но никто не прыгает. Никто. И тогда один человек снимает обувь. Без слов, без колебаний он бросается в воду. Его зовут Малика Манду. Мусульманин, он вытаскивает ребенка и тут же делает искусственное дыхание. До приезда скорой он остается рядом. Спокойный, решительный, человечный. Когда позже у него спросили, почему он это сделал, он ответил просто: «Я мусульманин, и это моя обязанность». Он не искал славы, он просто спас жизнь. Один человек, одна вера, один поступок, который говорит громче слов. Если тебя тронула эта история, поделись ею. Пусть как можно больше людей увидят, что ислам – это не страх, а милосердие, помощь и добрые дела. Пусть свет добра распространяется от сердца к сердцу. Это и есть ислам. Это и есть человечность.